Друзья, я вас всех приветствую, с вами Артем, и я нахожусь в Республике Ингушетия. Решил посетить уже второй раз станицу Нестеровская и совсем чуть-чуть вам ее показать. Поэтому, если интересно, то прямо сейчас подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк этому видео, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать мои следующие новые выпуски. Пишите ваши комментарии, потому что в этом блоге я буду у вас спрашивать про некоторые места, потому что я так и не понял, что это. Ну и самое главное, никуда не уходите, будет интересно. Поехали! В каждом районном центре, в каждом селе и в каждой станице есть свой дом культуры. Ровно год назад, чуть побольше, я посетил дом культуры в станице Нестеровская и снял про это очень хороший блог, вы можете его посмотреть у меня здесь на канале. Заходить вовнутрь я уже не буду, просто вам покажу, что здесь появилось. А появилась здесь детская площадка, где кайфуют дети по-своему. Видите, оборудованная полностью. Детей сейчас нет, потому что стоит реально жара. Да, мягкое покрытие, не асфальт. Это очень хорошо. Здесь есть мемориал. Те, кто участвовали в Великой Отечественной войне, да. Есть погибшие при исполнении служебного долга, это сотрудники полиции. Ну, такие как Костоев Ибрагим, Харсиев Хамзат, Амякиев Иса, Шадиев Али, Хамхоева Людмила и Дзантиев Муса. А есть погибшие в локальных конфликтах, как Героев Рамзан Хаджимуратович. В станице Нестеровская есть свой парк. Он, правда, небольшой, но все-таки есть. Несколько вот так аллей. Получается одна, вот вторая, третья. И как бы стоят вдоль пешей зоны вот такие лавочки. Ну вот не могу я не сказать. А эти лавочки знамениты не тем, что здесь кто-то отдыхает, а знамениты тем, что щелкают семечки и за собой не убирают. Бутылки, сигареты, бычки валяются. А неужели вот сюда, вот этот камушек, нельзя поставить мусорку, чтобы этого не было? А неужели тем, кто приходит сюда отдыхать и сидеть на этой лавочке, самим не стыдно за то, что они здесь грязь разводят? И, я не знаю, пакетик не могут для себя организовать, чтобы вот этот мусор не оставлять. Ну это же некрасиво. Странные такие. Здесь, видимо, когда-то были цветы, вот клумба какая-то большая, но никто за этим не следит, поэтому цветов нет. А это, наверное, кафе в конце стоит. Да, мне подсказывают, что это единственное, что здесь сохранилось. Вообще как-то грустно и печально. Ну, птички хотя бы поют. И то хорошо. Так, вижу мои документы, где можно оформить заграничный паспорт, паспорт Российской Федерации и вообще все другие документы на пособие и так далее. Кстати, это очень удобно и это очень нужный офис. Ну а напротив находится мечеть, куда местные приходят совершать намаз, молитву. И такая большая-большая площадь. Немного расскажу вам про историю станицы Нестеровская, которая была основана в 1861 году на месте укрепления Нестеровского, существовавшего с 1842 года и получившая свое наименование в честь генерала Нестерова. Свое современное ингушское название станица Нестеровская носит как Хажар-Юрт. И станица получила по названию карабулакского селения Хажар-Юрт или Хажар-Юрт, находившегося в окрестностях укрепления Нестеровского. И так можно бесконечно на самом деле продолжать. И судя по тем домикам, да, которые вы видите, ну я вот про такие домики небольшие, саманные, здесь вместе с ингушами живут и русские казаки по своей национальности. Ну, кстати, легко узнать и отличать ингушские дома. Вот здесь точно живут ингуши. Красивые ворота, двери открыты. Видите, кирпичи, потому что ингуши постоянно занимаются стройкой. У них цель жизни построить хороший дом.
и найти себе красавицу жену, чтобы поселить в этот дом. Видите, везде стройка идет. Вот куда ни посмотришь, хоть на правой стороне, хоть на левой стороне. Немного вспоминаю свое село, где я вырос, на Алтае. Просто на шифере растет мох, видите? И здесь также. Вот обычный простой саманный домик, который сделан из глины и соломы. Дерево, ну и шифер. И вот деревянные вставни. Необычно. Но мне-то это все знакомо, потому что я сам вырос в селе, понимаете. Сейчас, правда, уже все-таки стали строить из кирпича, а не из глины и соломы. А дальше, по совету моих подписчиков, я решил отправиться на заброшку, где когда-то находился лесхоз. И по дороге к этому месту я увидел множество красивейших домов. Также мне хочется отметить качество дорог в станице Нестеровская. Они сделаны на совесть. И, конечно же, обратите ваше внимание на желтые трубы, по которым течет газ. Республика Ингушетия практически на 100% газифицирована, и здесь есть газ в каждом доме. А еще по дороге можно увидеть абсолютно разных животных, таких как коров, лошадей, коней, баранов и еще одних экзотических животных, о которых я вам расскажу чуть позже. Поэтому обязательно подпишитесь на мой канал, поставьте лайк этому видео и никуда не уходите. Друзья, а теперь немного о грустном. Я здесь нахожусь на месте, где когда-то были, видимо, я не знаю, типа коровники, сарай, так называемый. Вот по баранам это можно сразу понять. Но они сюда просто забежали, так как на улице плюс 37 градусов. О, их очень много здесь. Не убегайте. Там дырка, я боюсь, что они сейчас туда свалятся. Они ж глупые. Тут очень много баранов. Один из них при виде меня описался. Так. Вообще здесь рядом находится такой типа мини-лесхоз. Занимается лесом. Есть небольшой цех, но туда мы не пойдем, не будем мешать сотрудникам. Не всем нравится, когда я снимаю. Тут был чей-то домик саманный. Он уже весь развалился. Вот. Все очень такое ветхое здесь. В принципе, можно пройти. Я не думаю, что тут провалится что-то. Вот видите, двухкомнатный домик был. Так. Здесь тоже что-то было раньше. Теперь просто все заброшено. Мебель, вон елка даже валяется. Разбитые стекла. Очень много мух. А вообще мне нравится лазить по заброшкам. Про мух заговорил, оказывается, здесь вот труп дохлой кошки. Ужас. Вот откуда мухи. Так, здесь вот стоит диван, так романтично. Вокруг всего разбитого, разбросанного. Всяких банок из стекла. Чей-то чемодан. И самая главная надпись. Слава труду. Да, труду слава. Слава богу, не Украине. Как я уже сказал, я сюда пришел не просто так. Потому что местные здесь ребята рассказали мне о том, что сюда приходят тоже молодые люди, чтобы, сами видите, чем тут заниматься, курить, непонятно что, вот эти банки от флеша, от всяких энергетиков. Бог с этими банками от флеша, они безобидные, но я думаю, что это место некий такой наркопритон, и на него стоит обратить внимание. Все-таки, наверное, я был прав. Вот смотрите, здесь в заброшенном стойле стоят бараны. Прячутся от 35-градусной жары, и они от меня почему-то убегают. Вы меня не бойтесь, я вас на шашлык не заберу. Но молодцы, дырку вон ту обходят. Вот. Они ж тупые, некоторые могут туда упасть.
Вот у этого курдюк большой. Кстати, мне предлагали один раз курдюк, но что-то он как-то выглядел. Мне, короче, не понравился, как он выглядел. Я его не стал пробовать. Просто это кусок гигантского, я не знаю, копченого жира. Вот. Говорят, что это очень полезно, но нет уж. Вот. На самом деле, вот здесь каркают вороны, и это место мне напоминает декорации какому-нибудь фильму ужасов. Ну, к примеру, как Jeepers Creepers. Я представляю, какая здесь атмосфера ночью, а не днем. Наверное, здесь немножко жутковато и страшновато. Так, сюда я не пойду, потому что тут какая-то черная жижа непонятная. Что это черное, даже не знаю. Пахнет гудроном. Вот это, наверное, и есть какой-нибудь гудрон. Я не знаю, кому принадлежит это место, но оно мне показалось очень странным. А странное оно потому, что такая большая территория просто так пропадает. Хотя можно было все это старое снести и построить что-то новое. А дальше я отправился в одно из самых красивейших мест в станице Нестеровская, на так называемый мужской пляж, где я встретил экзотических, нет, не девушек, а животных, которые непривычны для этих мест в Ингушетии. Друзья, вот они, ингушские просторы. И здесь вот недалеко от мужского пляжа, от реки Асса, пасутся коровы. Да, не альпийские, но дают молоко не хуже, из которого делают и масло, и сметану. И даже, я думаю, что некоторые хозяйки в Ингушетии, вот видите, корова на меня посмотрела, она говорит, да, это правда, делают сыр. Но вы знаете, коровами вас вряд ли удивишь. Я очень часто говорю про Африку. Я безумно люблю этот континент. Я побывал там в Египте, в Южноафриканской республике, кстати. ЮАР, город Кейптаун, один из самых красивейших городов в мире. И я там был. А теперь из-за санкций особо не получается путешествовать. Да и в принципе, зачем туда лететь, когда здесь есть своя ингушская, хотел сказать саванна, но лучше назову сафари. Потому что здесь живут самые настоящие верблюды. Не верите? Тогда никуда не уходите, поставьте лайк этому видео. Сейчас вам покажу красавцев. На мой взгляд, это одно из самых красивых и удивительных животных в мире. Посмотрите, какие красавчики. Горбатые, два больших горба. Если бы мой друг сейчас, который позади меня идет, взял бы седло, мы бы его оседлали и покатались. Вообще как жирафики, у них длинные шеи, потому что они едят ветки. Это получается алыча, наверное, скорее всего. Просто гиганты. Этот вообще белый верблюд. Я близко к ним подходить не буду нарушать личное пространство. А еще они плюются. Да, я знаю, я убегаю, поэтому красавцы. Кстати, я знаю, что из шерсти верблюда, естественно, делают пряжу, и можно потом из них связать очень теплые носки, делают платки. А еще мне мама рассказала, что если шерсть верблюда прикладывать к коленям, да, к суставным, суставы болеть не будут. Верблюды еще дают свое молоко. Это тоже правда. Я катался как раз таки последний раз в Египте в апреле 2021 года. Ну, здесь на них не покатаешься, надо у хозяина спрашивать. Я бы не рискнул, конечно, это, наверное, не те верблюды. Да, друзья, в Ингушетии есть самый настоящий караван из верблюдов. И я же повторюсь, никуда ездить не нужно. Я не рискую подойти к ним очень близко, потому что
нарушать их личное пространство я не буду. Я думаю, вам тоже не понравится, когда в вашу личную жизнь кто-то лезет. Мы для них угроза. Видите, как они останавливаются и присматриваются. А когда они делают вот так губами, видите, так, это значит, что мы им не нравимся, это угроза. Так как верблюды умеют плеваться, а мы в их харчке очень легко, простите, можем утонуть. А еще они умеют бегать. Ну, думаю, не побегут они за нами. Просто близко к ним подходить не нужно. Они легаться могут, посмотрите, какие мощные ноги. Поэтому за животными можно наблюдать со стороны и не мешать им вести их повседневную жизнь. Коров вы увидели, верблюдов вы увидели, а самое главное животное в Ингушетии — это, конечно же, конь и лошадь. Вот здесь пасутся они, щипают травку. Да, они очень, кстати, тоже любопытные и не убегают. Привет! Я думал, сейчас побегут от нас. Там жеребенок, вон один стоит, вот второй. Так выглядит свобода просто. Не хватает в небе орла для атмосферы, и все. Ладно, у нас тут есть один ингушский орел, он мне помогает снимать. Чуть позже я вам его покажу, потому что у нас с ним будет разговор. И вам он понравится. Друзья, сюда приезжают отдыхать вместе с детьми. И как вы можете заметить, достаточно шустрая река. Ну, не супер быстрое течение, как в горах, но все же. И вот для того, чтобы здесь можно было комфортно провести время и купаться в этой реке, взрослые дети берут и строят дамбы. То есть вот из камней выкладывают вот так вот чуть вдоль реки небольшую дамбу, чтобы можно было легко вот так пластуном лечь, зацепиться за камни и кайфовать в речке Аса. Кстати, вода теплая, она не холодная, градусов 25. Конечно, когда здесь плюс 37. Друзья, как вы знаете, у меня достаточно большое количество подписчиков именно ингушей по своей национальности. Я снимал сторисы из станицы Нестеровской. Эти сторисы увидел и Лес, который решил присоединиться ко мне, рассказать немножко о своей станице. Но здесь я хотел бы с ним поговорить абсолютно на другую тему, потому что Лес является представителем молодого поколения ингушей. И, насколько мне известно, многие ингуши забывают свой родной язык. И особенно те, кто живут в других регионах. А я считаю, что знание языка это обязательно, потому что это часть вашей истории, вашей культуры. И в целом, если нация не знает свой язык, нация начинает, естественно, умирать. Насколько мне известно, ты очень хорошо знаешь ингушский. Скажи, вот в школе что у тебя было по ингушскому языку? Какая оценка? 4. Почему? Не знаю, я в школе на 4 тут. Такой же вопрос ты мог мне тоже задать. У меня по русскому языку тоже 4. И мне часто задавают, ты же русский, почему ты знаешь 4? Но у меня есть отмазка, потому что я не русский. Только наполовину. И вы знаете, я часто гость в Ингушетии, и я вот с Лезом хотел поговорить немножко на ингушском. Ну, точнее, какие-то буду ему называть ингушские слова, а он меня будет поправлять. Надо мной часто смеются, и я бы хотел задать вопрос. Я старшим его задавал, но мне хочется услышать ответ именно от молодого поколения. Почему, когда заходит старший в дом, ну, например, твой там отец заходит, и он твою маму не называет по имени, вот, я не знаю, как зовут твою маму, ну, там, допустим, да, а он говорит, эй, мычахо, или мычачо. Ну, не знаю, извини, не знаю, у нас так принято, у нас по имени не называют обычно. Что значит мычахи? Мычахью? Что значит мычачо? Где ты? А почему? Не мычачо, а мычахью. Да, что? Почему мычахи? Почему где? Это другое. А что это? Не на нашем языке.
А, это не на вашем языке? Ну, просто это удивительно, потому что, ну, есть же имя, почему нельзя сказать там У нас так принято. Мадина, ты где? А почему нельзя сказать, дорогая Мадина, ты где? У нас вообще так не говорят. Не говорят ингуши? А дарят ваши взрослые цветы? Нет, А ты маме даришь цветы? еще не буду. Ну, а можно дарить цветы? Ну, маме, да. А маме, там, бабушке, например? Ну, да. Да, вот маме тебе нужно будет подарить цветы. Она будет смотреть этот выпуск. Вот. А потом я знаю, что у вас некоторые слова, если ошибешься в одном звуке, Да. то есть я, конечно, извиняюсь, но вот, например, когда я был в гостях в Грузии у бацбийцев в селе Зема Алвани, они мне про это рассказывали, ваш язык похож на их, потому что они являются вам родственным народом, тоже войнахами, но православными. И вот, к примеру, я ошибся в одном плохом слове. То есть на ингушском луна как будет звучать? Бу. Бот Нет. или бут? Я сказал бот, и мне сказали, засмеялись все, а я покраснел, ну как бы мне неудобно, что все там поржали одним словом, реально. Бу. Бот? Нет, не бот, ты А как? как бы, ты еще должен х там. Бот? Можешь медленно сказать? Бу. Бот. Короче, не бут. Бут мне сказали, что это значит. Вот. Это нельзя вставлять. Это слишком жестко. Да, я, конечно, извиняюсь, но вот, да, действительно, одна ошибка в звуке может привести к плохому слову. Потом Да. я выучил слово «дедикхелшен», правильно? Да. Добрый день. Добрый день. Добрый день. Как сказать на ингушском «спасибо»? Баркал, получается. Да, Баш. И на чеченском, по-моему, и на дагестанском баркал все так говорят, Да. по-моему, у всех кавказских народов. Потом, конечно, мое любимое слово «тардыш». Что такое тардыш? Можешь объяснить моим подписчикам? Я буду Илеза терроризировать, потому что... Не буду я тебе это слово объяснять. Знаете почему? Следующий Потому что вопрос. тардыш, я так называю людей, хейтеров, которые прибегают ко мне сюда на канал, навоняют и убегают. Вы уже поняли, кто такие тардыши. Но это я просто так перевел на русский хейтер, но это не хейтер. На Кто ингушском тебе такое слово сказал? меня научила одна женщина. Вот кто меня снимает, его мама. Она просто сказала один раз, что вот, зная мою ситуацию, да, Да-да-да. что бедный мальчик, бедный Артем, напали на него тардыши. Я говорю, что? Кто напали? А иногда никто. Забудь, говорит, это слово. И все, я зацепился и выяснил, что это не очень Тебе хорошее сказали, забудь это слово. Да. запомни. Я почему-то все плохое запоминаю. Еще хурсик. Хурсик это Это поросенок. поросенок, а хак свинья. Свинья. Вот, да. Как будет по-ингушски Ингушетия и ингуши? Галай, чё галай? Да, правильно. А почему русские Грузинова стали называть ингушами? Видите, молодежь уже не знает свою историю. Я вам рассказывал много раз. Название ингуши на русском и на грузинском, именно так вас стали называть мы, да, и грузины, из-за того, что вы раньше проживали в пригородном районе. Село Тарское сегодня оно носит, после вашей депортации его переназвали, а раньше оно носило название Ангушт. Именно в этом селении был подписан договор о добровольном вхождении Ингушетии в состав России. И именно от слова названия, да, этого поселения Ангушт, да, появилось слово ингуши. Вот. Некоторые, конечно, недовольны, начинают, что какие мы ингуши, мы халхайчи, там, то, что Ингушетия и так далее. Но это правильно на вашем языке, но на русском. Вот, например, мама моя вас называет не ингуши, а ингуши. Почему-то ударение не на тот слог. Я говорю, почему ингуши-то, если они ингуши? Не знаю. И причем не только от мамы своей слышал, а от многих там своих подписчиков. Вот. Как на ингушском языке, например, пожелать хорошего чего-то? Смотря чего. Ну, например, желаю тебе здоровья. Ну, вот что-то в этом стиле. Желаю тебе здоровья. Ну, желаю тебе благого, там, здоровья, я не знаю, хорошего. У всего. нас, когда, вот примерно, Да. когда к больному приходят, Да. говорят, дал маршал водку. Мгм. То есть, Дал маршал. водку. Как? Не маршал, а маршал. Маршал. Ты быстро говоришь медленно. Маршал. Маршал. О, ладно. Моршал. Ага.
Маршал. Маршал? Болтон. Слишком быстро, я не знаю. Ну, ты понял, короче. Да. В общем, не забыл ингушский язык. А вот ты с ребятами общаешься, а многие знают в идеале вот русский язык. Как в идеале? Ну вот ты, например, без акцента, можно сказать, говоришь. Ты, видишь, русском? я очень быстро говорю на русском языке, и Ага. ты меня понимаешь, о чем я говорю. Или ты меня не понимаешь. Я тебя понимаю. Да, а если среди твоих друзей, там, 16-20 лет, ровесников, кто не понимает вот так вот некоторые русские Есть. слова, есть, да? Да. То есть они плохо знают русский язык, но при этом знают хорошо ингушский. Да. Ну, в любом случае, это похвально, но русский язык нужно учить для чего? Объясню. Для того, чтобы устроиться на работу. Вот. Знание родного языка второго. Для вас ингушский первый, русский второй обязательно нужно. А также нужно знать, конечно же, свою историю и культуру. Как попрощаться на ингушском? Адикхал. Эдикхел, Адикхал. адикхел, Адикхал. Хал. хел, Хал. хал. Вы знаете, иногда мне кажется, что у вас вот в Украине тоже г, галина, города, Не, у нас такое. какая-то буква странная. Да, хотя есть такая буква, но не как в Украине. Мгм. То есть Ну, они... мне подсказывают, что с французским языком схож. Да. Но я, кстати, схожу в гости к очень замечательной семье. Не буду раскрывать вам все секреты. Вы просто прямо сейчас подпишитесь на мой канал, чтобы не пропускать мои новые выпуски. Она как раз-таки вам не только расскажет, но и докажет, что ингушский язык, он похож больше на французский, чем на немецкий. Просто когда я слышал, как говорят чеченцы, мне казалось, что он такой певучий язык и ближе к французам. Поэтому чеченцы очень любят жить во Франции, они быстро учат язык. А, например, ингушский, так как во мне там на 25% бегут немецкие корни, больше похож почему-то на немецкий. Он такой твердый, жесткий и в таком приказательном тоне. То есть, Мне тоже, эй, вот это вот все. мне тоже кажется, что ингушский язык похож, очень твердый очень. То Ну, есть да. на слова очень короткие. То есть, Да, вот это так. мне подписчики передают привет. Друзья, не судите строго Илеза, потому что в кадр моего блога он попал абсолютно случайно и не ожидал, что я его рядом с собой усажу и начну задавать ему абсолютно разные вопросы, касаемые ингушского языка, а также немного истории. Конечно же, пацан растерялся, а так он держался молодцом. Кстати, Илеза, вы, некоторые, конечно же, из вас, ингуши по своей национальности, могли увидеть в проекте «Мысли вслух». Как раз таки этот проект делается только на ингушском языке, и перевод идет текстом внизу видео. Ну, а вы не забудьте подписаться на мой канал, поставить лайк, нажать на колокольчик, чтобы не пропускать мои следующие новые выпуски. И самое главное, я с вами не прощаюсь, не ищите 1000 причин не путешествовать, а ищите миллион причин, чтобы поехать и полететь. Увидимся в следующем выпуске.